Мать высокорога вашего, не говорите жестоковыйно, ибо не от востока, и не от запада, и не от пустыни возвышения. Но Бог есть судья, одного унижает, а другого возносит. Ибо чаша в руке Господа, вино кипит в ней полное смешение, и Он наливает из нее. Даже дрожжи ее будут выжимать и пить все нечестивые земли. А я буду возвещать вечно, буду воспевать Бога Яковлева. Все роги нечестивых сломлю, и вознесутся роги праведника. 75-й псалом. Ведом в Иудее Бог, у Израиля велико имя Его, и было в Салеме жилище Его, и пребывание Его на Сионе. Там сокрушил Он стрелы лука, щит и меч и брань. Ты славен, могущественней гор хищнических. Крепкие сердцем стали добычею, уснули сном своим, и не нашли все мужи силы рук своих. От прещения Твоего, Боже Якова, вздремали и колесница, и конь. Ты страшен, и кто устоит пред лицом Твоим во время гнева Твоего? С небес Ты возвестил суд, земля убоялась и утихла. Когда восстал Бог на суд, чтобы спасти всех угнетенных земли, и гнев человеческий обратится во славу Тебе, остаток гнева Ты укротишь. Делайте и воздавайте обеты Господу, Богу вашему, все, которые вокруг Него, да принесут дары страшному. Он укрощает дух князей, Он страшен для царей земных. 76-й псалом. Глас мой к Богу, и я буду взывать. Глас мой к Богу, и Он услышит меня. В день скорби моей ищу Господа. Рука моя простерта ночью и не опускается. Душа моя отказывается от утешения. Вспоминая о Боге, трепещу. Помышляю, и изнемогает дух мой. Ты не даешь мне сомкнуть очей моих. Я потрясен и не могу говорить. Размышляя о днях древних, о летах веков минувших. Припоминая песни мои в ночи, беседую с сердцем моим, и дух мой испытывает. Неужели навсегда отринул Господь, и не будет более благоволить? Неужели навсегда пристала милость Его, и пресеклось слово Его в рот? Я спасаю от отчаявшихся, то верую, спаси меня, ибо Ты Бог мой и Создатель. Вместо дел да вменится мне, Боже мой, потому что совершенно не найти дела прадущих меня. Но это вера, да будет превыше всего, да ответит за меня, да оправдает меня, да я и причастником славы Твоей вечной, и да не похитит меня сатана, и да не похвалится. Слово, что отторг мне от твоих руки ограды, но ли хочу, спаси меня, или не хочу.